Community Tesla. Вот у нее, видите, как сейчас видно, языки пламени опускаются вдоль стекла. То есть как раз обдув работает полноценно. Ну и верникулит сзади, на задних стенках, он сначала потемнел, а теперь от температуры у него отлетела сажа вся, и стеночки опять стали желтые, чистенькие. Задвижка снизу, которая на приток воздуха через колосник, работает четко. То есть вот закрыли, полностью перекрыли, смотрите, как огонь. Сейчас работает только сверху, огонь поступает, обдув стекла. Смотрите, какая интересная игра пламени. То есть это показывает на то, что топка, корпус топки выполнен качественно, без щелей, и уплотнитель работает грамотно на двери. То есть приток воздуха чувствуется только сверху. Вообще очень красиво, оригинально. Вот так вот зимними вечерами перед огнем сидеть и балдеть от таких видов. Ну вот сейчас приоткроем. Ох, прям вообще сразу же. Ну, в таком режиме, это вот на режиме номер 2 получается, горит очень все быстро, то есть расход дров будет максимальный. Ну, чтобы это ограничить, естественно, прикрываем поменьше, делаем регулировку, чтобы не так быстро горело. Ну-ка еще раз прикроем полностью. Красота. Красивая печка, за нормальные деньги, в принципе, адекватные. Что могу сказать? Советую всем, приобретайте.